Жайсан. Заехали вот. Казахстан. Что там у тебя перед носом Скания выехала, да? Да, блин. Блин. Ну ладно. Да сейчас мы что тут... Я говорю, они больно не докапываются здесь, эти транспортники. Вон на дороге кто-то уже гуляет, смотри, не он, бля. Да, что-то там на дороге какое-то туловище стоит. Тело, да, какое-то тело. Дверь открылась. Так, идет ко мне. Идет. Блядь, останавливает. Ты ему показал? Я ему ничего не показал. Езжай, езжай нахуй. Тут ментов нет, ничего нету. Все, проехали. Ну нет ничего, ну ты чё? Ой, игривый, блин, хвостом машет. Ох, здоровый. Камеру у меня не отними. Вчера вот здесь от Иргиз. Вчера... Метель была, снегопад, метель. Возле Иргиза хотели встать, там негде было встать. Вот я сюда встал на обочине, застрял еще. Он человек тоже застрял. Я вот вчера кое-как на решетке наехал. Вчера -4 было, снег такой скользкий был, липкий, да? Сегодня -11 сейчас с утра. Сейчас человек пришел, говорит, дай лопату. Я ему дал, конечно, а чё? Я говорю, тут бесполезно тебе копать. Надо трактор или еще что. Вот трасса даже никто не ездит. Машины даже не идут. Лед, сплошной лед. -11. Она сейчас вытянется спокойно. Выйдет? Да я лопату ему дал. Я сейчас хотел чуть-чуть снег покидать. Да, жесткий снег стал. Смотри, там если что. Это в мороз-то ты чё, как ехать? 90 можно идти в мороз. А да, одевай перчатки, да пошли. Ай, блин. Алабайчик гуляет. Все из кабин боятся выйти, блин. А дяденька буксует. Алабайчик. Вот он, суровый Казахстан. Сейчас, фура, уже не снимал, сколько, блин, 4-5 аварий. Ну, вчера ночью-то не снимал, смысл. Вот. Непонятно, прицеп, что ли, у него отвалился. Ох, блядь, прицеп отвалился, да, и улетел. Вот это пиздец.
А я вот видел один раз такую аварию, вот такой же прицеп отвалился и выехал на встречную машину. По встречке ехала фура, да? И безобидный, ни в чем не повинный человек, смерть произошла. ДТП со смертельным исходом. Вот так вот, блин. Да, блин. Отвалился прицеп. Без комментариев, как говорится. О! Чё, не поедем, да? Офигеть, погода изменилась. Метет. Ё-моё. Метель. Метет, идти невозможно, блин. Ё-моё. Да? Не едем, наверное. Нахрен нужно сейчас в такую погоду ехать? Будем стоять. Ё-моё, метет конкретно, блин. Пипец! Куда в такую погоду ехать нахрен? Смотри, что выезжает со стоянки. Блин, пофиг людям. Да ну нахрен, лучше здесь... выезжать будет, он же нас никого не увидит, блин, кто едет. Нахрен лучше здесь сутки постоим. Давай все, спать, тихий час. Новые мои колеса надо забрать. Здесь вот положу пока. Не, никуда не поеду нафиг. Буду стоять. А что, смысл выезжать-то куда-то? Короче, стоять будем до завтра. Сейчас стемнеет. Так, ну чё, народ? Сейчас буду выезжать со стоянки. Рацию надо включить. Сейчас буду выезжать со стоянки. Не знаю, смогу я, не смогу. Попробуй тронуться. Сейчас Руслан, он попробует тронется. А на черепашке попробуй тронься, пока я тут рядом, если что, эти подложу. Сейчас Руслан пока тронется. О. Ты стой пока здесь. Нализано. Конкретно нализано, блин. Ну ничего, машина идет. Руслан, без проблем я заехал, даже практически не буксанул. На 4-й передаче на механике. Понял. Давай выскакивай, фура идет вдалеке. Ну ты за это время выскочишь. Все, выезжай. Давай на 4-й и так вот. У меня там обороты вообще пиздец. К 20 было, блин. Давай, газуй, сейчас я им поморгаю, блин. Легковушки поморгал, блядь.
Ну выскочишь, наверное. Они тебя пропустят, я поморгал. Выскакивай, выскакивай. Пушка мне моргает, бля. Да, я на встречку так шугнул его, ну, дал понять, что там что-то не то, бля. С нами шутки плохи, блин. Ладно, давай, едем нормально. Недовольно так посмотрел, что ты носом не укрыли себе. Ну, блядь, ну видишь, эта машина выезжает, значит, блядь, она с трудом выезжает, блядь. Но люди не могут этого понять. Каждый со своей колокольни думает. Это да, да. Ой, его знает, может, он, блядь, меня моргал, типа, ты ему поморгал, что пизды, он меня поморгал, что пизды. Короче, такая вот у нас атмосфера, блин. Так, автономный отопитель надо выключить. Такая вот у нас атмосфера, блин. Фары включил, все нормально. Сколько тут до Кызылорды? Хотя бы сегодня до Кызылорды добраться, блин. Было бы и то нормально. В Кызылорде переночевать. А завтра уж до границы. Так. Навигация. Я навигатором пользуюсь. Без интернета карты закачал. На телефоне уже закачанные карты. Интернет не нужен. Также Яндекс навигатор можно использовать. Кызылорда. Кызылорда. Сюда. 472 километра. Дойдем. Дойдем. Какие у вас подушки вот это? Тошкент и Улуяти. Бля, что за блокпост такой, блядь? Не знаю. Что за блокпост? Ташкент. Автосервис. Белая машина в сервисе. Сцепление сломалось. Вот так вот. Вот тачка в сервисе. Вот мое сцепление. Развалившееся. Маховик. Вот так вот. Да. Нему? Это можно, да. Короче, в магазин приехали за запчастями. Комплект, вот это комплект, корзина, диск сцепления, выжимной подшипник саковский. Вот, $800. Сакс оригинальный. Сейчас возьмем и мастерам отвезем. Так вот. Такие дела. Вот здесь недалеко от поста ГАИ. Недалеко от поста ГАИ вот этот магазин Bosch. Официальные у них запчасти оригинальные. С Германии прям привозят. Как-то так вот. Ни реклама, ничего. Просто реально вот не мог найти, чтобы саковские оригинальные были.
Все, хорошо, да? Хорошо, хоть... Ладно, давайте пока. Блин, молодцы, хорошо, хоть подошло сцепление. Короче, взяли сцепление, вот лежит. Сцепление новое. Здесь сверху диск старый. Вот магазин, ребят. Блин, весь Ташкент объездил, да? Ладно, хорошо, хоть подфартило то, что здесь было именно сцепление дафовское, оригинальное, ну как, саксовское. Так вот, сейчас наняли, нам сцепление довезут. Че, поехали потихоньку? ГАИ. Все, так вот, поехали. Ну, мат. А у меня в каком состоянии вилка? Нормально. Нормально? Да. А это где? Вот здесь надо смотреть, да? Нет, здесь сумочка есть его, пластмасса. Ага. Она нормальная, да? Не ходит. Ну. Первичка тоже вроде нормально. Так. Сейчас хотим венец посмотреть. Венец. А, нашел крутилку, да? Едем на рынок. Так, вот здесь рынок. Здесь справа одежду продают. Слева посуду. Слева тоже, кстати, одежду. Такая движуха. Ташкентская кольцевая дорога. Да, по кольцевой, по Ташкентской едем. А, движение только прямо, да? Сейчас развернемся и обратно. А, тандырная самсушка. Ну. Сейчас. Говядина? Да. У этих самцов свои фишки есть. А, необыкновенная здесь, да, короче? В другом месте так не делают. Нет. Здесь даже один раз повод поменялся, клиенты ушли. Нифига себе. Вот именно. А именно один и тот же человек делает, да? Потом там эта цена потом перепродалась, и опять один это выпустил. Ну, маленькие какие-то такие, да? Ну ты попробуй что-то вообще, говорю. А, понятно. Он торт талок собери, он талок собери. Да. Россияда мехмон, aka. Moskvada ishlagan. Спасибо. В Москве работал. А, в Москве. Москва, Я да, Казань. Москва. Из Казани. Kazan. Да. Kazandan ishlaydi bir yil. Недалеко, 800. А, были, да? Да. Chempionat bo'ldi 2000 bo'lsa. O'shanda o'shadi. Yaxshi. Okey, sog' bo'ling, rahmat. Все, спасибо. Короче, самсушку будем пробовать. Блин! Просто попробуйте самцу. Решили козы взять. Ajab. Qalaysan? Va alaykum assalom. Qalaysan? Qaysi biri qazing zo'r? Hammasi. Sen zo'r deding. Eng zo'r narsa. Hammasi zo'r. Rus tanlovini mana haqim edi. Javobmi? Ichki javob. Zo'rmi? Qo'shing. Uchta. Молодец, kam? 1 kilo 270. Остановились козы купить, козы. Трасса вот эта. Там Ташкент. В ту сторону Ялама, Самарканд. Mehmon Rossiya. Davom et. Подожди, сам отдам. Ездили. А Руслан здесь был.
Руслан, на самсу поешь. Че, полуось поставим? Полуось поставим? Ну, сейчас я вытираю. Ты вот здесь протери, самое главное. Да, сейчас. Не, масло практически не вылилось. Потому что здесь все так же, как в прошлый раз. Сейчас надо еще вот здесь протереть. Тут плов, салат, чай, все, что надо, да? Все, что нужно человеку для жизни. Побывать в Ташкенте, поесть чая, поесть плова. Ладно, приятного нам аппетита. Яички эти, перепелиные яички. Вот так вот. Короче, приятного мне аппетита. И вам, и Руслану. Всем приятно. Да. Все, завели машинку. Все, сцепление нам поменяли. Быстро. Как твое имя? Нариман. Нариман. Блин, молодец, хороший мастер. Твое как? Худжат? Музафа, да? Тоже нормально. Вот ребята здесь в сервисе работают. Молодцы, быстро вообще все сделали. Сцепление поменяли махом. Все. Ошибок нету. Надо обороты чуть-чуть прибавить. Так вот, блин. Вообще оперативно все. Где-то за час сняли. Они, короче, хотели вчера все сделать. Мы запчасти долго искали. Оригинальные, саковские. Короче, поставили корзину и диск сакс. А вот подшипник фаг. А поехали? Все, давайте, пацаны. Спасибо. Молодцы, быстро сделали. Все. Давай, давай. Сейчас эти запчасти ко мне в кузов положим. И он поедет. Прицеп на выгрузке оставили. Все, у нас сегодня банный день. Руслан только заехал. Меня уже почти домывают. Вот так вот. Сейчас покажу, какая мойка в Узбекистане. Практически под открытым небом. Вот дорога, центральная улица. Вон там сервис, кстати. Вот. И вот такая мойка незамысловатая. Ничего там нету, никаких этих канавы, то сё. Сейчас намоют. И будет красота. А то в Новый год даже машину не успели помыть. Вот такие дела. Такая вот атмосфера. Январь месяц. А какой? Февраль уже? Февраль. Вот. На улице тепло, блин. Вообще отлично. Вот так вот все вымыто.